Бенфика, Португалия, Арсенал, Англия. На этом матче присутствует более 70 тысяч зрителей. Но победы португальцы добиться не удалось им, несмотря на горячую поддержку трибун. Обращаю ваше внимание, что наши бывшие игроки Кульков выступает под вторым номером, а Юран под одиннадцатым. В белой форме футболисты Бенфики. Казалось, что Бенфика выиграет уже на 15-й минуте. Хозяев поля повели в счете после вот этой атаки. И сейчас забил мяч. В дни игры не было. Хорошая комбинации хорошая, э, хороший выход вперед упас хороший. 1-0. Но этот счет держался недолго. Всего лишь 3 минуты. И англичан комбинация получилась. хороший. 1-1 много атаковали футболисты в Бенфике. Это вот Юран наносит удар. И он был один из самых активных игроков на поле. Несколько раз он бил в первом и во втором тайме. Ну вы сами можете обратить внимание, как играют наши футболисты. Еще раз напоминаю, что второй номер у Кулькова и одиннадцатый номер у Юрана. Сильный, но не точно, да. На втором тайме Юран метров с 20 бил и попал в штангу. Футболисты Арсенала атаковали реже, но у них были возможности для взятия ворот. И здесь великолепная футбольная обстановка, здесь чисто футбольный стадион. Вот удар Юрана и мяч попадает в штангу. Игра так и закончилась в ничью 1-1.